Я решила познакомиться. Просто вот душа потянулась, и я спрашиваю: здравствуйте, вы, говорю, карачаевец? Он говорит: да. Ну, а супруга красивая русская женщина. Кто? Казачка еще? О, машалла, донская? Да. Умница. Такая вообще благородная преподаватель, учитель много. Говорит, ой, Аллах дейді. Кесин атыңда, тұқымыңда, брайчаңыдан. И самое главное, что, дорогие друзья, мой отец, который меня вырастил, воспитал, который дал мне образование акушерское, и я много лет работала, это Маджид Баракаевич Казиев. И его мама была по фамилии Хапаева из Хурзука. И когда я познакомилась, этот вот наш брат сказал, что он Хапаев. А теперь расскажите, как вас зовут, чей вы, откуда вы, и вообще расскажите о себе кое-что. Если знаете... Я Хапаев Умар Хаметович. Так. Тоже, мои предки тоже. Отец, дедушка мой жил в Хурзуке. Старые кладбища там в Хурзуке. Были несколько раз там. Потом переехали в Кызылкала оттуда. Там жили. И оттуда потом еще хутор Важный. Хуторе Важном сестра отца жила, Сага Хапаева, на дороге, на трассе. Да. Сага. Отец мой там жил. Родная. Родная тетя ваша Сага? Да. Маджид, дядя мой. Хапаев. Маджид рядом там с ними живет, Да, вот тоже. Хапаев тоже. Аллах рахмат етсин. Да. Ну, расскажите, Вот потом отец мой воевал. где он воевал? Ну, расскажите, как с Хурзука его забрали, куда? Ну, сначала служил в действительной армии Ага. до 40-го года или как, да. А потом в 41-м году, в начале войны, в 7-м дне войны призвали его, короче, воевать. Он провоевал до ноября 41-го года. И его ранило под Волгоград, под Сталинградом, короче. И вот он Ну, ранее инвалид, нога, ногу попала, разрубила колено. Ходить уже не могу. Ну, на костылях, короче, домой. И ну, как досконально рассказать вам? Коротко рассказать, короче. Во время войны, это, когда выстрелы были, он был ранен, в костылях еще был. А, вот когда высылали, Да, вы жили где? Когда Важном. не высылали, а депортировали Да, насильно, да, в Важном да, жили. да, Вот депортировали. этот день, как по рассказам мамы, вспомните, пожалуйста, день депортации, день изгнания из своих... 2 ноября оттуда же депортировали нас в Казахстан. Ну, мама как рассказывает? Вы когда родились? Я родился в эшелоне. В эшелоне? Да, прямо в вагоне. Когда везли туда. Представляете, какой трудная ситуация была у матери. Ой-ой-ой. В вагоне там битком народу, как скотов везли. Ну, Ну, надо же. наверное, отгородили где-то. Выжили, Да. выжили. А я надо же. родился. Кто вам имя дал? А? Кто вам имя дал? Имя? Во мне имя давали казахи. Казахи? Омар. да. Омар? А потом- Омар Хаям. Я сам переделал. Вы попали в Казахстан, да? Да. А куда? Чемкенская область, Джамбулский район, Сарагач. Сарагач попали? Сарагач район, колхоз Ленин-Джол. Ленин-Джол. Жили. Мой дедушка, бабушка, тетя вот Сага, Зарьят, мой отец. И вот там отец мой бедный, до сих пор я помню, как было трудно ему жить. Вот этот саксаул на плечах, на одной ногой таскал. Жизнь была трудная, конечно, очень трудная. Как мы выжили, не знаю. Все живые остались. А по рассказам родителей, умирали в вашем ауле там, в Казахстане, Да, от дедушку моего голода? там зарезали. Кого? Деда? Ага. Кто зарезал? Басмачи. А, за что?
За что он охранял магазин? Грабили магазин. Грабили магазин, и вот его там зарезали. Бедный там Аллах остался. рахмат етсін. Аллах хорошо қиылыққа. Я помню дедушку. Он тоже усатый был, как я сейчас. Да, Маленького роста был. усы красят мужчин. А бабушка, она была такая боевая женщина была. Ну, я смутно помню. Она была высокого роста, бабушка моя. А он низкого был. дедушка. Скажите, вы в казахскую школу ходили? 4 класс я полностью закончил на казахском языке. Вот Учился. сейчас здорово. На казахском языке вспомните речь и передайте привет Казахстану, казахскому народу. Все равно они оказали помощь нам тем, что Конечно. много было, конечно, которые не принимали, но большинство нас понимали и приютили, все равно делились хлебом, солью, хоть некоторые, да. некоторые вспоминают плохие эпизоды. Например, мне на всю жизнь подарили казахская семья, вот на тепле так, Ригуша, иди сюда. ковер. Ковер сделали такой большой-большой. И там написали имя мое. Ковро. О Марде. Ну, надо же. В 51 году. А не помните, кто их? Это фамилия их? Откуда? Не помните, да? Мне было сколько лет. А по-казахски хоть что-то можете сейчас сказать? Бывает, а Ну, хоть екі сөз. Дайте. Салам айт. Сау болыңыздар орысша айт. Казахстанға ұлы салам. Вот. Жашаған жерімізге, елімізге. Хотел поехать, а барған дегенім, ну, Не получилось, не да? получилось. Жизнь такова, тяжелая, оттуда приехали. Все, буду. Да. Тоқта. Казахстану я желаю мирного неба, дальнейшего процветания. Наших крачайств тоже там очень много живут. Дай Аллах всем им здоровья, счастья, благополучия. Спасибо. Всех земных благ. Спасибо. У вас приятная, добрая семья, известная. Дай Бог вам счастья, ваших внуков, детей, снов, зятьев, чтобы все у вас было хорошо в вашей семье. И чтобы этот перекет никогда не пропадал. Такая красивая девушка. Это ваша внучка, да? Внучка Регина. Ту машалла, ту машалла. Спасибо большое вам. Сауболбек. Так, еще раз, где я вас найду в следующий раз? Телефон скажите мне по-хорошему. Алгышай. Нога левая не годна совсем. Спасибо. Ничего, вам спасибо. Здоровья вам крепкого. Самое главное. Сауболбек. Будьте здоровы. Очень рады. Да, здоровья. Оба. До свидания, дорогая. До свидания, сноха моя. До свидания. Молодую приводить или нет? Помощницу. Молодую помощницу приводить? Приводите. Все. Я буду командовать, она пусть. Хорошо. А деньги кому? Деньги, пенсию кому? Старший? Подумай. Старший, правильно. Старший. Удачи, здоровья. Правильно. Здоровья, дорогая. Всего хорошего. Удачи, счастливой поездки. Ставрополю, Ростову, Краснодару. Всем, где ваши родственники, всем привет. Скажите, что вы есть. Да. Спасибо вам, Гайдумат. Огромное удовольствие, если честно. Вчера мы с Фатимой Алиевной сидели, мы еще вчера вечером обсуждали эту тему, сказали, надо нам поехать. Все-таки, но она не работает ни сегодня, ни завтра. Я завтра работаю, поэтому надо поехать в Байдемар. Это просто чисто такое